В доме номер 3 по Голощёхинскому переулку пропала вода. Приехал экскаватор, выкопал во дворе яму 2-метрового роста, искал трубы, но не нашел. Рабочие посмотрели в яму, огорчились, плюнули и решили завязать с археологией до утра. Поздно вечером наш герой, дядя Митя, шел домой и упал в яму. Он ведь не знал, что она есть во дворе, просто шел наугад и нашел ее. Правда, рабочие оставили ограждение в 2 местах, с передней стороны ямы и с задней. Но ведь никто не предполагал, что дядя Митя зайдет с фланга. И вот, оказавшись внизу, дядя Митя захотел выбраться на волю, так сказать, в пампасы, но потерпел неудачу. Дядя Митя начал громко кричать, то, что полагается кричать при падении в яму. Вы все знаете эти слова, и я не буду их перечислять. От звуков родной речи проснулись соседи. Вышли на балконы, ведь всем хотелось знать этот источник трансляции. Живое существо, попавшее в яму, всегда вызывает живейший интерес у своих собратьев. Ведь всем любопытно, как оно оттуда будет выкарабкиваться. А если существо еще умеет и материться, от этого шоу только выигрывает. Потом из дома вышел дядя Боря, протянул страдальцу руку помощи. Дядя Митя потянул его за эту самую руку и уронил его вниз на себя. Оба стали кричать дуэтом, хотя и немного не впопад. Дядя Митя винил дядю Борю в неустойчивости, а дядя Боря тоже нашел какие-то аргументы, очень убедительные, в основном относившиеся к генетической ущербности дяди Мити. Потом они как-то нашли общий язык, один подсадил другого, и мало-помалу оба выбрались на поверхность планеты. Зрители на балконах, ожидавшие большего накала драмы, разошлись разочарованные. На следующий день, уже ближе к вечеру, рабочие с экскаватором вернулись, и оказалось, что вчера выкопали не в том месте, не ту яму. Стало ясно, почему же они ничего не нашли. Эту самую яму во дворе закопали и выкопали новую, на этот раз со стороны улицы. Уже на глубине 1,5 метров стали встречаться признаки погребенной цивилизации, в частности телефонный кабель. Этот кабель пал жертвой раскопок прежде, чем его, к сожалению, успели заметить. После краткого обсуждения было принято решение остановиться на достигнутом и уйти. Был вечер, а сложные решения лучше принимать на свежую голову. И, как вы уже догадались, да, поздно вечером дядя Митя шел домой. Он помнил, что во дворе дома в земной коре зияет 2-метровое отверстие, и решил обойти дом с другой стороны. Ведь утром, когда он выходил из дома, яма во дворе еще была, а на улице ямы не было. А дядя Митя не знал, что пока его не было, приходили рабочие и поменяли эти ямы местами. Он упал вниз в яму и нашел там порванный телефонный кабель. Если кто не знает, в момент вызова напряжение в телефонной линии достигает 110 вольт. В этом кроется разгадка тайны, почему связисты не очень любят зачищать провода зубами. Дядя Митя в падении нащупал кабель руками. И тут так совпало, что как раз в этот момент кто-то пытался дозвониться до дома номер 3 по Голощёхинскому переулку. А кабель был поврежден, помните? До телефонного аппарата вызов не дошел, и вызов принял на себя дядя Митя. Когда-то очень давно дядя Митя получил образование электрика в ПТУ, и там ему рассказали, что делать, если произошло короткое замыкание человека с электричеством. Теперь полученное образование ему очень пригодилось. Дядя Митя издал звуки слияния человека с возбужденной телефонной линией. На этот раз ему не потребовалась помощь дяди Бори, чтобы выбраться из ямы. Получив заряд бодрости, дядя Митя одним прыжком одержал убедительную победу над гравитацией.
Все-таки в предыдущей яме ему было намного комфортнее. Оказавшись снаружи, дядя Митя наложил на археологов такое витиеватое проклятие, что у Тутанхамон умер бы от зависти еще раз. Весь дальнейший путь до квартиры дядя Митя проделал, держась одной рукой за стену, а ногами прощупывая почву перед собой. И даже в подъезде он на всякий случай проверял на ощупь каждую ступеньку. И теперь уже ни в чем не был уверен. На следующее утро, сразу после обеда, к дому номер 3 по Голощёкинскому переулку вернулись рабочие. Они хотели засыпать вчерашнюю яму, но в ней сидели озлобленные связисты с местной телефонной станции. И почему-то очень сердитые. Произошел конфликт. Связисты предложили рабочим искать свои трубы в другом месте, неподалеку от Фаллопиевых. Рабочие так далеко уходить не стали, просто выкопали еще один шурф 5 метрами левее предыдущего. На этот раз трубы нашлись. Рабочие обрадовались, очень увлеклись и прорыли траншею длинную, как добротный удав. Траншея пересекала тротуар и захватила даже немного проезжей части. Для удобства пешеходов через нее был переброшен мостик из 3 досок, а внизу под досками плескался Беломорканал. Как обычно, поздно вечером. Да, поздно вечером дядя Митя шел домой. Вообще-то будни электрики заканчиваются в 6:00. После 6 дядя Митя свободен, как Анджела Дэвис. Но так сложилось, что в понедельник дяде Мите выдали зарплату. А электрик тоже человек, он слаб. Он не может противиться искушению купить пол-литру и употребить ее внутриутробно. Поэтому дядя Митя возвращался домой поздно. Был, так скажем, ведьмин час. На небе светила луна, и в лунном свете прямо перед дядей Митей внезапно появилась траншея. Случись это днем раньше, он не колеблясь упал бы в нее. Но сегодня все чувства дяди Мити были обострены, он знал о коварстве трубокопателей и был морально готов к любым траншеям. Дядя Митя прошел по мосткам грациозно, как мисс Вселенная по подиуму, только не бритая и с перегаром. Оказавшись на другой стороне подиума, дядя Митя воскликнул: «Ха! Съели, землеройки!» Когда мудрый царь Соломон говорил, гордость предшествует падению, он имел в виду конкретно дядю Митю. Ослепленный гордыней, дядя Митя сделал несколько шагов и упал, в ту же самую яму с телефонным кабелем. Буквально через несколько секунд об этом его приключении узнал весь дом. Падая, дядя Митя сломался в хрупком месте и в свой крик вложил всю экспрессию, на которую способен 40-летний электрик. На балкон вышли заинтригованные соседи. По отдельным звукам и словосочетаниям им удалось установить суть происходящего. И кто-то вызвал скорую помощь. Пока она ехала к Голощёкинскому переулку, дядя Митя успел обогатить русский язык 6 новыми отглагольными прилагательными и просклонять слово «яма» 11 разными способами. Приехал врач, посветил яму фарами, поразился, как низко может пасть человек. Дядю Митю извлекли из ямы и очень красиво оформили в гипс. Следующие 2 месяца дядя Митя своими белыми округлыми формами напоминал фарфоровую кейсу. Первую неделю ему мучительно хотелось выпить. Остальное время он провел, мечтая почесаться. Под гипсом дядя Митя сросся на славу. Когда его вынули наружу, он сразу пошел и купил пол-литру. Накопилось много дел, он стремился все наверстать. А через неделю в доме номер 7 по Голощёкинскому переулку тоже пропала вода. Приезжал экскаватор, искал трубы. Не нашел.